И вновь в эфире «Капитал Шоу. Поле чудес». Игра со зрителями. Специальный приз от «Капитал Шоу. Поле чудес» от независимой телекомпании «Вид» получит тот, кто ответит мне вот на какой вопрос. История, описанная Гелеровским, невероятно трогательна. Более того, в свое время она была известна всей Москве. Это на самом деле так. Вот вам легенда. На собачьем рынке, рядом с Трубной площадью, регулярно продавали рыжую дворняжку. Регулярно. Какой-то человек приходил на собачий рынок, продавал рыжую дворняжку, ее покупали. На следующий день она перегрызала веревку и прибегала к своему хозяину. Это продолжалось так долго и так часто, что это стало известно всей Москве. Все страшно переживали за эту собаку, и Гелеровский эту историю написал. Написал в своей книжке, как звали эту замечательную рыжую дворняжку, которая каждый день возвращалась к своему хозяину, хотя каждый следующий день ее продавали на этом же рынке. Какие предложения? Дружок. Еще? Да. Все? Тузик. Ну? Шарик. Не, давайте я букву открою. Так будет удобнее, чтобы не было тузиков и шариков. Вот так удобно? Так, хорошо? Давайте, поехали. Венера. Нет. Кто еще? Ребята, взрослые, да? Как? Верный? Нет. Рыжая дворняжка, да. Беглец? Давайте я вам говорю еще одну букву. Ну? И никакая не Венера. Кто еще? Ах, замечательная ли... Ой, боже. Ой, я иду. Ой, подожди секунду. Моська. Это вам мамочка подсказала? Это вы сами придумали? Вы буковки знаете? Знаю. Это какая вторая буковка там написана? Е? Е. Значит, она не моська, а меська? Да. Нет. Кто еще? Кто? Как? Чего сказал сейчас? Во, ё-моё, пойду буковку открою. Пойду открою буковку. И пусть вся студия теперь аплодирует победителю игры со зрителями. Эту дворняжку звали Цезарь. Я прошу вас, мой дружочек, немедля выйти к нам сюда. Мы аплодируем победителю игры со зрителями. Тихо, домик наш не сверните. Идите к нам сюда. Вот он, победитель игры со зрителями. Как вас зовут? Анисимов Коля. Тихо, спокойно. Вы хотите какой-нибудь подарок теперь? Да. Так давайте сами победителю игры со зрителями приз. Студию давай. Приз в студию. Абсолютно точно. Победителю игры со зрителями приз. Студию! Обернитесь, мой друг. Отныне этот телевизор ваш. Это теперь ваш телевизор. Вы довольны? Да. Хорошо. Поднос тоже вам отдать? Да. Может быть, вы тогда окажете нам любезность и объявите рекламную паузу? Рекламная пауза. Что ж вы орете?